Друзья, всем привет из Израиля. Сегодня у нас 19 марта, и я бы хотел рассказать, какие сегодня новости по ситуации с коронавирусом. Да? То есть от правительства не было никаких новых, в принципе, ограничений. То есть сидите дома по возможности, да, по возможности не ходите на улицу, не ходите в магазин, не ходите на работу. И, если честно, уже болит пятая точка сидеть дома, но я сегодня увидел интересную новость в интернете по поводу того, эм, как израильтяне, как правительство собирается массово тестировать людей на наличие коронавируса. Я предлагаю вам сейчас посмотреть эту новость вместе со мной. Итак, появилась такая новость, что в 6 городах Израиля анализ на коронавирус будут брать в автомобилях. То есть будет сооружены некоторые площадки в каждом городе, да, может быть по одной, может быть по несколько площадок это будет, куда вы можете подъехать на автомобиле. В автомобиле должно быть не больше 2 человек. Почему, не знаю, но так вроде тут написано. И не выходя из автомобиля, к тебе как бы человек в одежде, в спецодежде, ты откроешь стекло, тебе дадут, возьмут мазок, да, из носа, из рта, из носа, да, и отправят это, ты закроешь окно и уедешь. Этот тест как бы, ну, отправят в лабораторию, и тебе по смс должен будет прийти через какое-то время ответ. Как бы либо положительный результат, либо отрицательный. Ну, на самом деле задача, ну, как бы задумка очень-очень крутая, да, то есть как бы особенно вот эта вот система, что подъехал в автомобиле, опустил окно, сдал анализ и уехал. Но несмотря на то, что будут вот такие вот щиты, которые будут стоять высоко, их будет отовсюду видно, будут вот такие вот открытые площадки, да, куда можно будет удобно подъехать. Вот, и сдать эти экспресс-тесты. Ну, задумка хорошая, да, то есть вот перечень 6 городов, которые будут, в которых будут открыты эти пункты, то есть Хайфа, Иерусалим, Петах-Тиква, Ришон-ле-Цион и Беэр-Шева, то есть самые такие нагруженные по количеству жителей города. И получается, задумка отличная, но пока что, на данный момент, сегодня 19 марта, пока что такие пункты еще не заработали. То есть, может быть, эта площадка уже есть, то есть ее построили, да, если сделали фотографию, но на самом деле она еще не работает. Потому что сегодня читал новости, что очень много людей хотят сдать тест на коронавирус, но, к сожалению, сейчас тесты делают, всем отказывают, тесты делают только тем, у кого ярко выраженные симптомы, то есть лихорадка, повышенная температура, боли в горле и так далее, и так далее, и так далее. То есть если ты просто ехал мимо и захотел сделать, как бы, а не сделать ли мне тест, да, проверить вообще, здоров ли я, могу ли я дальше быть среди людей, или мне нужно самоизолироваться, ты не можешь это сейчас сделать. То есть у тебя нет возможности это сделать. Тебе, куда бы ты ни позвонил с такой просьбой, тебе везде скажут, что если у вас есть подозрения, просто оставайтесь дома. Вот когда будут симптомы, вот тогда позвоните нам, и наша бригада к вам приедет и сделает этот тест. Ну, пока что домой приедет, да, то есть пока вот эти вот экспресс-тесты, они не запущены, но их собираются сделать. Как бы, откуда появилась вообще эта идея экспресс-тестов? Оказывается, в Южной Корее им удалось немножечко затормозить вот эту вот пандемию, то есть не полностью отменить, ну, в смысле, не полностью, не отменить, не полностью остановить распространение вируса, замедлить эту пандемию путем открытия вот таких вот павильонов, да, куда люди могут прийти. Но здесь мы видим, что люди приходят. В Израиле нельзя будет просто прийти, ты должен будешь приехать. Да, почему нельзя будет просто прийти? Ты должен будешь приехать на собственном автомобиле. Тут как бы речь идет о том, что вот приехать на своем автомобиле.
Почему на своем автомобиле? Потому что ты во время того, как ты едешь, ты не знаешь, во время того, как ты едешь на тест, ты не знаешь, здоров ты или болен. Поэтому нехорошо ехать на такси, потому что если ты болен, то в таком случае ты будешь заражать таксиста. Или он тебя будет заражать, если он болен, да? Вот, то есть желательно приехать на своем автомобиле. И почему нельзя приходить пешком? Пока что нельзя, да, как вот показано в Южной Корее. Тоже по этой же причине, потому что ты не знаешь, болен ты или нет, пока ты дойдешь пешком. Возможно, тебе понадобится автобус, потому что это будет открыть, я так понимаю, по одному пункту на город. Да, города, вот эти вот 6 городов перечислены, они достаточно таки большие. Вот. И как бы, чтобы по пути следования ты никого не заразил, желательно как бы не приходить пешочком, а приезжать. Вот, но задумка реально очень и очень хорошая. Ребят, я не знаю, как вы, но я читаю новости о том, что израильтяне собираются делать пункты массового как бы тестирования, да, для граждан, ну не только для граждан, даже для всех людей, которые сейчас находятся в Израиле, в принципе, бесплатно, да. И я случайно наткнулся на несколько новостей по поводу Украины, что в Украине, в Киеве есть некоторые лаборатории, которые предлагают пройти, если ты хочешь, если у тебя есть подозрения, или если ты хочешь быть уверен в том, что ты не заражен, они предлагают тебе пройти вот эти вот такое же тестирование. Причем цена этого тестирования приблизительно около, в разных лабораториях по-разному, начиная от 1000 гривен и заканчивая в пределах там 400-500 долларов даже цены доходят до такой отметки. Я вообще как бы не понимаю, то есть это как, это что, это ну никто, то есть человек, который пришел за 400 долларов, сделал этот тест в Киеве, и у него, к примеру, на данный момент отрицательный результат. Он счастливый, выходит, садится в свою дорогую машину, к примеру, да, потому что не у каждого есть 400 долларов, чтобы сделать этот тест. Если есть, значит, вы обеспеченный человек. Вы садитесь в свое дорогое авто и как бы едете к себе домой, да. По дороге вы зашли в магазин, где находятся люди, скажем так, не всегда такие же богатые, как и вы, да, и, как правило, они уж точно за 16 тысяч гривен не делали себе проверку на тест. И даже за 1000 гривен не у каждого есть деньги сделать эту проверку. И вполне возможно, что они заражены. И вполне возможно, что вы в этот же вечер тоже заразились. В результате у вас минус 400 долларов в бюджете, и к вечеру у вас зараза. Что делать? Опять утром ехать, опять тестироваться и так далее, и так далее, и так далее. Да, это вариант. Если много денег и много времени, как бы туда-сюда мотаться, это действительно вариант. Но это нехорошо. То есть это нехорошо, когда люди наживаются на этих вещах. Нехорошо, когда правительство позволяет каким-то частным клиникам наживаться на вот этой всей пандемии, на этой всей ситуации, потому что человек, который заплатил деньги, он вышел, и он тут же заразился от человека, который денег этих не платил. Понимаете? Так вот, чтобы найти и обезопасить всех людей, которые даже не платили деньги, у которых нет возможности пройти этот тест, нужно их делать, эти тесты, бесплатно. Или очень с минимальной, реально с минимальной какой-то там, я не знаю, там 50 гривен, 100 гривен. Но не 1500, и не 1000, и не 16 тысяч. Также хотелось бы поговорить на такую тему, как, ну хорошо, в магазин мы пошли в перчатках, в маске. Все прекрасно. Но проблема супермаркета в том, что товар, который ты берешь, который стоит на полке, до тебя пощупало и облапало уже достаточно большое количество людей. И, как мы знаем, коронавирус, он сохраняется на поверхности, на разных поверхностях по-разному. На металле
сутки, по-моему, на пластике тоже около суток, на картоне чуть больше суток, да. И вот ситуация, ты как бы в перчаточках все, пришел, скупился, приехал домой, занес пакеты в квартиру и снял перчаточки, ну, потому что ты ж уже дома, правильно, чего тебе бояться. И начинаешь эти продукты все выставлять в свой холодильник. И в этот момент ты можешь опять заразиться. То есть не опять заразиться, в этот момент ты можешь заразиться. Получается, что для продуктов тоже нужен карантин. И я как бы, в принципе, всем рекомендую так и делать. То есть пришли с супермаркета, поставили пакеты на карантин в коридоре. Я, я так делаю. И вам советую. Почему? Потому что, конечно, продукты быстро портящиеся, тем, которые нуждаются в холодильнике, мясные, молочные, конечно, нужно класть в холодильник, безусловно, но потом 30 раз помыть руки после этого. И по возможности обработать сам этот продукт, попшикать, если есть спиртовая какая-то ну, обеззараживатель какой-то на спиртовой основе, или протереть, или попшикать хоть чем-нибудь. Или просто помыть с мылом тот пакет, или ту бутылочку, которую, или ту баночку, которую вы ставите в холодильник, да. Но, допустим, если речь идет о картонных коробках, в картон вирус въедается. Ну, то есть, как бы впитывается. Просто помыть его с мылом, картонную коробку с молоком или, допустим, там соком или еще с чем-то, или там с мюслями какими-то, да, это не есть выход. Это не есть выход. Поэтому, как бы, я просто ставлю это все дело, все эти пакеты на пол, и они стоят как минимум сутки. После того, как они простояли сутки, я уже прихожу и как бы могу их брать и могу их использовать.